Рядом уснуть немыслимо было. Прахом шли все усилия. Водка, счет, назепам. Все побеждалось его неумолчным храпом, вечно служившим мишенью злым языкам. Я начинал ворочаться. Я подспудно мнил разбудить его скрипом тугих пружин, сам понимая, насколько это паскудно вторгнуться к другу и портить ему режим. После вставал, глотал из графина воду, перемещался в кресло, надев халат. Он же, притихнув, приберегал на коду самую что ни на есть из своих рулат. Я ненавидел темень глухих окраин, стены домов, диван, который скрипел. Кто-то сказал, что Авеля грохнул Каин только за то, что тот по ночам храпел. Сам я смущался, помнится. В чем тут дело? Терпим же мы машины, грозу, прибой. Дремлет душа, и кто-то хрипит из тела. Иноприродный, чуждый, ночной, другой. Этот постыдный страх и брезгливость это нынче вернулись ко мне, описав петлю. Возраст мой, возраст, примерно с прошлого лета, ежели верить милой, я сам храплю. Тело свое я больше своим не чую, в зеркале рожи небритой не узнаю. Все потому, что нынче живу чужую, странную жизнь, пытаясь забыть свою. Плечи мои раздались и раздобрели, волос течет, курчавится по спине, голос грубеет, и мне в этом новом теле дико, как первое время в чужой стране. Лишь по ночам, задавленная годами, смутной тревогой ночи, трудами дня, вечным смирением, внезапными холодами прежняя жизнь навзрыд кричит из меня. Эта душа хрипит из темницы плоти нищим гурманом, сосланным в общепит, голым ребенком, укрывшимся в грубом гроте. Я понимаю всякого, кто храпит. Эта душа хрипит из темницы жизни, сдавленно корчится с пеною на губах, время смежает веки, и по отчизне страх раздается, прах раздается, крах.